Нечай ігор, восьмий номер, оріховський Павло, дев'ятнадцятий номер. Удот Михайло. Шостий номер. Cheio para ele, Thank you. По матчу значит, понравилась сама отдача, вот были хорошие моменты выхода из обороны в атаку, как в первом тайме, так и во втором, и в которых участвовал и Ореховский. К сожалению, не было конструктивных действий в завершении этого выхода, последней передачи, так называемой. И в том числе у того же Ореховского. был большой процент брака по этому, скажем так, компоненту. В принципе, щебетун и колбаса, может быть, их нужно было раньше выпускать? Ребята, которые значительно усилили после выхода на поле. Атакующий щебетун потенциал. сыграл две игры за дубль. Вот, поэтому накопление усталости имело место. 30 минут для него было вполне достаточно. Больше я не думаю, что он смог бы выдержать это раз. А Колбаса практически тренируется чуть больше недели после травмы, поэтому на больше он тоже очень вряд ли мог рассчитывать, потому что физические кондиции его пока не в належащей форме. Та же самая практически картина была и с Кнышом, но Кныш худо-бедно 30 минут выдержал. Угу. Ну нужна должна, наверное, волыни которая компактно играла в обороне, достаточно грамотно оборонялась. Да, скажем так, что по сравнению с теми играми, которые мы играли до этого с ними, они сыграли более организованно в обороне. Но, наверное, в этом и наша вина. Забей мы в начале, и в Шарила был момент. И, и я думаю, все-таки Ничай мог более агрессивнее сыграть на первых минутах. Тогда у нас вообще не возникло никаких проблем, я думаю, с этой командой.